Нет у меня стиральной машины, что вы пристали? Мне нормально ходить в прачечную, мне нормально отдать деньги за сервис. Сейчас я узнал, что у меня было несколько рубашек, за рубашки берут отдельные деньги. Ну и ладно, 2000 рублей я заплатил дополнительно. Вот они мои рубашечки, вот они мои вещи, все глаженное, аккуратное. Сам я этим возиться не хочу, мне проще заплатить. Цените свое время, делайте то, в чем у вас получается больше, чем у профессионалов. Это нормально?